Kasım ayının bitkisinde Pro Европа merkezi yarışmayı çekettirdi. Projekte katılan uşaklar 7-18 yaşından seçtiğine göre эссе yazdılar ya da resimlediler. Каждый год выбирается 12 рисунков и 12 эссе. Они входят в календарь на 2023 год. И мы делимся этим календарем с представителями автономии, с учебными заведениями, со всеми желающими, в принципе. В этом году у нас приняло участие более 300 рисунков, и рекордное количество эссе в этом году у нас более 100 детей написали эссе. И, скажу честно, было очень сложно отбирать. Каждый год, в принципе, сложно. Hepsi işleri jüri notaladı. Onların içine Üretim Bakanlığı'ndan, Gençlik hem Sport Bakanlığı'nın hem Gagavuzya'nın gençleri cümlesinin temsilcileri girdiler. Her bir uğurdan jüri üçer kendi nominasyonlarını belli etti. Каждая работа была очень индивидуальна и продумана каждым ребенком. Он вложил туда свои идеи, свои краски, свое видение, и оценивать результаты детей, их рисунки очень сложно. Потому что мы должны понимать, что ребенок смотрит на этот мир совсем по-другому, а мы взрослые должны оценивать его взгляд. Соответственно, по критериям основное было то, что они должны были вложить смысл фразы «Слово не воробей вылетит, не поймаешь» в свой рисунок, то, как он это видит. Resimlerin hem yaratmaların avtorları kendi işlerinde fikirlerini açıkladılar. На моем рисунке изображена девушка, которая находится во тьме, и вокруг свет. То есть я это подразумевала так, что из-за мнения окружающих она запуталась в себе и была погружена во тьму. И чтобы найти тот свет, который находится внутри нее, она должна обратить внимание на свои личные желания, свои мысли. Мое эссе написано, скажем так, не совсем в стиле эссе, потому что там был конкретный персонаж, это автор, и я отталкивалась. Я создала персонажа, похожего на меня, с такими же мыслями, и вот рассказывала, как он относится, допустим, к этой теме, как она его коснулась и всякое такое. Вот. Для меня лично слово «не воробей» значит, что слова, которые были сказаны, они импульсивные, и я в основном в этом направлении двигалась, о необдуманности, о том, что люди не останавливаются. Yarışmanın paylanları kalenderleri, gramataları hem başışları kabul ettiler. Kendi başışlarını kabul ettiği uşaklar angaları 3 günlük lagerde bilgileri edindiler. Также проект у нас включал медиалагерь для молодежи Гагаузии. Туда в этом лагере приняли участие 20 человек. Он прошел в Старом Маргееве. После этого лагеря они провели фоллоуап мероприятия в своих школах на тему критического мышления, аналитической информации, то есть как читать информацию в интернете, как не поддаваться манипуляциям, которые нас окружают в современном мире. И вот рассказали об этом своим сверстникам. Прекрасная возможность быть в своей стране и видеть как бы бесплатно, и причем так полезно что-то свое, с другой стороны посмотреть на свою страну. Мы обрели новых друзей, новые знакомства, до сих пор вот даже увиделись, и информацию, которую мы получили там, она бесценна, потому что мы получили ее из опыта других людей. Pro Европа merkezi Komrat'ta bu takım yarışmaları 10 yıldan ziyade geçiriyor. Svetlana Dimitroglu, Maria Statova, Vlad Tabachuk, Alexey Gerchuk, GRT Haberler.